Сподіваюся, що 29 січня 2015 року для всіх нас і для кожного окремо, запам'ятається, тільки приємними подіями. Буде приємно що згадати. Але треба не тільки з радістю, але й з користю проводити кожен свій день. І тому сьогодні ми з самого ранку нагадуємо всім і самим собі, що, як би не було. Сумно, але наша країна зараз е, потребує допомоги, і е, найбільше потребують допомоги ті, хто зараз е, стоять на варті нашого доброго ранку, наприклад, щоб ми могли сказати вам доброго ранку на е, сході нашої країни е, знаходяться наші солдати. Тому трішечки пізніше е, в нашій студії гість, який допомагає один з волонтерів, який допомагає нашим солдатам. Ну а зараз. Е, Невеличка замальовка, як там на передовій, як приходить допомога, хто допомагає, як відгукуються солдати на те, що до них приходить допомога від цивільних громадян за, за допомогою вашої, за допомогою волонтерів. Зразу прошу вибачення за неякісне відео, тому що не, немає можливості там знімати фільми, але дещо зафільмовано на телефони, хотілося би показати. Вот мы здесь на самом передке У наших минометчиков За на спиною там мы слышим но Телефон может не слышно, а идет бой Со стороны петли Сейчас стреляют, ну и нас трошки обстреляли Но мы дадим. Сейчас будем сейчас. обратно Мы пока живы, слава Богу Смотрите, тут чай, кофе да. Целая коробка, я думаю, вам хватит Мат, кофе да. Это вот с Киева пришло Тут что-то с Николаева, что-то с Киева а Николая Анатольевича я отдавал. А? От Николая Анатольевича я отдавал. Я. я сам Откуда собираюсь. Я? я тоже Николай Анатольевич. Что, такое? что такое? Я возле БСМП журнал. А у меня мама в БСМП работает. А что такое? Наши соседи посещают. Вот так. У меня в супермаркете стоят тележки, помощь для 28-й бригады. БТБ стоят? Белмарк, Белмарк. Белмарк? Белмарк. Вот это собирается там. Ну так, что собралось, я потом везу. Вот. Нет, той, с той стороны надо было. Короче, тут не видно. Пацанов всех моих снимай. Вот эти, которые, как говорят, на аэродроме были как там эти? Киборги. Киборги. А вот это похуже. Это похуже, я тебе отвечаю. Их радами его валят. Радами валят. Там тоже, тут тоже так, не подарки. Вот, вот это вот пацаны, вот, которых я люблю. Это не вся, конечно, моя, тут одно mm -hmm. отделение. Ну, Будет время, да, да не вопрос, покажем. Древний рельс там расчета, один маленький стоит. Так что, вот это все Ну все, вы между собой разделите. Не, это так. Да, Мы... да, я Жерлю, да, это да. чисто для вашей минометной роты. Мы все. собрали. Серега, я, О, тебе, говорю, как я тебе благодарен, что ты привез. Ну... Большая благодарность, наверное, людям, которые там. Да, всем людям, от нас лично, от минометки от рейди. Вот, Санька. Вот, пацаны, всем спасибо, что вот это вы все привезли, пацаны. Ей богу спасибо. Херсон, помощь волонтеров для. А, не для продаж. Все. Снаряженный полностью как положено. Все. Мы нашим минометчикам, чтобы они лучше лупили сепаров. Все, выгружаем. Вот бензопилу мы приобрели, привезли. Ну и так, дайте я сейчас трошки сюда. Целый микроавтобус, как всегда, пришло. На, шапка тут будет. Да. да. Все аккуратно. Нет, надо послаживать. Да, Там валенки, хороший. сапоги его. Киева. Есть. У них работают три швеи, и вот они успевают это все делать. Вот. Ну, и вот эти комбинезоны, вот можете сказать. Да -да. Да. Не, ну, Хозяйка, хозяйку зовут Леночка, а муж ее Андреевич. А Добрый день. Добрый Добрый день. Да. сказать, вот ваши брюки, комбинзоны подошли все, не только же рядовому офицеру, все, они очень тепло были морозы. Одеваешь маленький э, трикот, ты большой, одеваешь эти, одеваешь эти брюки, комбинзон, да. 27 градусов было мороза, никто не замерз. А стоял 3 на посту, ушел, и никто не замерз. они очень удобно, очень подошли. Спасибо большое, спасибо большое за такую модель, такой посон. Спасибо всем херсонским николайским волонтерам. Просто огромное человеческое спасибо. Да, мы. Получается, мы самые первые приехали к вам. А сколько вы уже тут находитесь? Четвертый месяц. И вот это мы первые за четыре месяца к вам приехали. Да, мы вас первых увидели. Спасибо. Вот це это было видео с с нашей страны. и сейчас в нашей студии мы бачимо Сергея Сагайда, якого видели и чули на этом видео доброго ранку вам. Спасибо, что нашли время, до нас. Отже, э... Спочатку трішечки про себе, скажіть, коли ви почали займатися е, такою діяльністю? Отже, волонтер, я б навіть вже не сказала, що ви волонтер, тому що більше на передовій ніж тут знаходитися. І, отже, допомогою нашим солдатам, коли ви вирішили займатися, чому і як зараз процес іде? Ну, у меня это как-то получилось спонтанно. Это где-то с июня месяца. С мая месяца я записался добровольцем. Ну, пока ждал призыва, то так получилось, что моих друзей призывали тоже. Ну, мобилизировали. Ну, я так имел свой небольшой бизнес, были деньги, начал им помогать. Потому что, ну, видя то, в каком состоянии они находились в части. Ну, и так постепенно-постепенно началось раскручиваться все. Там друзей начал подтягивать, чтобы ну, собирать больше-больше помощи. Взял Так сказати, под своє попечительство еще тогда, в мобильную погранзаставу это Херсонського отряда. Вот. Ну и так я туди за Тельманова, йому возив, когда они на границу виїхали. Вот. И, ну и, во, и военком потом мне так и сказал, раз ты занимайся волонтерством, то так, ну, так и оставайся. То есть тебе... Каким чином вы проходите их врачей, кошти, які мы бачили? Ну, поначалу это были средства э, мои, моих друзей, ну так и остаются в основном друзья, которые еще работают. То есть многих я убедил, не надо говорю, идти там воевать и так далее. Э, с вас больше пользы будет, если вы будете здесь продолжать работать и. Там, часть прибыли выделять для потребностей армии, то есть это будет более так, полезно. Вот, потому что есть такие, что в бой, но ну, я стараюсь их так отговаривать от этого, вот, потому что ну, воевать, в принципе, есть кому, много кому, а вот э, обеспечать армию – это ну, такое большое дело тоже. Вот, и, ну и по интернету начал рассылать, ну, видео показывать, как все идет, как все проходит. Вот, информацию распространять, и, и, расчетные счета открыты. Вот. Ну и так приходит, ну есть много людей в Николаеве не безразличных. Кстати, вот было упоминание насчет супермаркета Велмар, там с июня месяца тележки стоят. Вот, то есть многие горожане уже знают, видели и приносят туда помощь. Но в последнее время, к сожалению, меньше ее стало. Но ну... Ну, Є, нам все-таки той спасіба, звісно, і за це. Ну, я думаю, що те, що зараз і в цим, цивільному світі, так, на військовому, робиться, що трішечки все-таки людям зараз важче, але все одно допомога йде, і хотілося б відмітити те, що в нас люди небайдужі, все ж таки. Вони готові допомагати, аби було чим. І сьогодні. Хотелось бы узнать, что найнеобхиднейше зараз там на передовине? Ну, больше всего необходимые, это первое, первоочередное очередное, это обмундирование, потому что то, что в СУ выдается, ну, там по их параметрам, там, к примеру, комплект формы выдается на год. Ну, насколько я знаю, может там в некоторых частях по-другому как-то, вот. Но в боевых условиях, особенно у танкистов, артиллеристов, то есть это там за две недели форма ее и стирать даже нигде у них на передке. То есть в первую очередь нужно обмундирование, тем более теплое надо. Берцы там, сапоги, ну что вот мы сейчас в минометку ездили, там сплошное болото, там даже берцы не подходят, там надо теплые сапоги. Вот. Потом нужна хорошая оптика, э, хорошие радиостанции нужны. Оптика с чем? Бинокли с дальномерами, э, э, с ночными прицелами. Ночные прицелы для снайперов нужны, коллиматоры, то есть это все нужно. Для более четкого ведения огня, то есть это все надо. Отражение атаки и так далее. Вот. И, ну, с продуктами более-менее, я скажу так, нормально. Плюс то, что мы вот подвозим, там особенно чай и кофе. Ну, это мы называем расходники сигареты. Да, с сигаретом есть проблемы. <laughs> ну, так часто нас выручают, там особенно с Киева мне присылают их. Вот. <laughs> ну и мы сейчас задались целью, то есть это просьба есть у военных, вот видно было, что мы планшет привезли. Для наших минометчиков, артиллеристов нужно, нужно вот это, ну скажем так, такое обеспечение, чтобы более точно стрелять. Давайте пояснимо да. детальніше для чого. Тому що, може, хтось думає, що виграшки граються. Отже, туди встановлюються якісь програми. Да, так, туди встановлюю. Я сам навіть в цих програмах не Тобто, Є люди, які загружають програми, або вояки самі загружають їх. Є така можливість. У них там, наприклад, там штаб 3-го батальйону 28-ї 28 бригади. Предыдущий раз компьютер привезли, то есть он у них сейчас работает, в штабе стоит и выполняет там очень важную функцию. Этот раз мы планшет привезли на минометку, загрузили эти программы, там расчетные данные, по которым можно очень быстро рассчитать расстояние противника и сразу же его и погасить. Угу. Ну, ну, насколько я понимаю, я не вникаю в это все, но мне не надо. Но моя цель доставить то, что они просят. Скажите, пожалуйста, вы приезжаете в зону АТО, так, на территорию в каких местах вы бываете наибольше? Ну летом я за Тельманова ездил, аж на границу туда, аж там поселок Шевченко, Мариуполь, и с октября месяца вот да, где-то с конца октября, когда 28 е вышли на меня, запросили помощи, мы начали ездить вот Маринка, Красногоровка, Невельская, ну туда под Пески. Вот. То есть там, где дислоцируется 3 батальон 28-й бригады. Вы едете в да. вас кто-то охраняет. Ну, лично я без оружия езжу. Есть у меня группа прикрытия, ребята херсонцы, которые... Они же автомобиль предоставляют, потому что я раньше на своем ездил, но сейчас мой уже После третьего ремонта уже ну, только по месту может кататься. <coughs> вот. А так ребята с Херсона пока что предоставляют микроавтобус. Вот. Но проблема в том, что там мы, вот, и, что хочу сказать, сталкиваемся с проблемами такими, что там часто раздолбанные дороги. Вот, и и ну, в общем нужен полноприводный транспорт, потому что на таком очень тяжело. Вот этот раз мы ездили, попали под сильный минометный обстрел. Ну могли бы укрыться где-то в лощине съехать, но из-за того, что автомобиль ну, не такой проходимый, то двигаться приходилось только по асфальту. Ну убежали, конечно, да, но тяжело было. Вот. А сейчас у нас именно у нас у волонтеров большая проблема вот было бы хорошо где-то достать любой ну, полноприводный транспорт такой, чтобы был скоростной, крепкий, там неважно какой с виду чтобы можно было маневрировать на нем. Ну, что везешь груз, и тут я бомбят, и боишься, что сейчас попадут, и все, и 600 километров пути как-то. Ну, все равно едем, ну, деваться куда. Мы же не хотим, чтобы к нам в это все пришло. Скажите, пожалуйста, когда наступного раза вы собираетесь поездку, и что сейчас необходимое вы сказали, и вот с того, что у вас есть, и что еще нужно было придбати и когда наступного разу? Ну, когда мне такой вопрос задают, я всегда говорю, что я готов через час уже выехать. То есть если будет что вести, прямо сейчас стартуем и едем. Ну, нас... вы планы какие-то, за сколько вы планируете собрать наступную помощь, чтобы загрузить машину и поехать? Ну, сейчас нам нужны планшеты, опять же, эти. Но вроде бы э, мы нашли спонсора, который купит несколько штук, мы не знаем еще сколько. Сейчас ведем переговоры. Вот. Ну, для того, чтобы людей более убедить, что это действительно туда доходит, мы и делаем вот эти все съемки, чтобы показываем что мы действительно везем. Не секрет, что есть и мошенники, и во Львове их ловили, которые под волонтерской деятельностью, да, собирали, воровали. То есть есть такие... Для себя бесправно. Да, да. Вот. И многие боятся, многие... Вот. Мы это все показываем, что все везется, сколько чего, каждый знает, кто что на что давал деньги. Ну, как бы стараемся полный отчет делать. Вот. Есть, конечно, побочные расходы, там бензин, машина сломалась, пришлось ее ночью ремонтировать по благороди и так далее. Вот. Сейчас нам нужно вот, вот, планшет, и было бы неплохо еще один генератор купить дизель. На этот раз мы брали, он 22 тысячи стоит, тоже херсонцы проплатили нам. И э, запросили хлопцы э, э, рации. Вот. Ну, по интернету я посмотрел, они 12,5 тысяч стоят, то есть это очень профессионально хорошие рации. Вот. Дешевые брать смысла нету, там все глушится, и рации прослушиваются. Мы как-то уже сделали такую ошибку, завезли, я по границам возил 32 рации. Они классно работали и все, но русские могли подключаться к ним, могли глушить их, то есть незащищенные рации. Ну, я я говорю, я в этом особо не разбираюсь, мне дают как параметры военные, какие нужно, угу. мы такие ищем. Вот же <связано> вам потребна або урковая допомога, або кто, если у бажання и При, сами, так да, а даже вы да Намного лучше вот, очень хорошо. За последние несколько месяцев, вот, ну, где-то с лета, у меня так организовалось, что очень многие, 80% процентов посылок люди сами покупали, сами мне на, по новой почте сюда присылают, там карематы, спальники, ну, все, что. Сигареты. Это намного удобнее, мне меньше времени нужно тратить, на, чтобы бегать, что-то где, что искать. Потому что есть волонтеры, которые просто возят и все. А одни собирают, вот как на 79-ке, я знаю, там группа собирает, а человек приехал, uh -huh. загрузился, отвез. У меня, например, по-другому. Мне надо это все организовать, бегать, собирать. Собрал, загрузил и сам же повез вот, то есть, ну, немножко так. Вот. Но специфика моя, как с самого начала я понял, что именно так нужно делать. Но многие ошибку на этом делали. Я загрузился, я непосредственно везу, ну, именно хлопцам. Ни на штаб, ни на общие склады где-то там в зоне АТО. А именно я ищу э, там вот как миномет. Расположение. Нашли, Это мы а заехали к ним на позиции, там, ну, обстреляли, там, ну, да. С горем пополам мы добрались, но мы хлопцам непосредственно выгрузили в присутствии командира, присутствии там свободная смена, кто не на позициях. Они увидели, что у них есть, что Да, что пришло. что пришло, сколько пришло, все. И опять же таки, никакого там уже воровства не будет. Даже есть были случаи, что да, привезли там бронежилет, солдат взял, домой его отослал. Ну, это единичный случай, конечно, люди разные. Вот. Но тут уже все видят, что, сколько, чего пришло. Все. То есть и у нас мы знаем, что наша помощь, она не напрасна, что она дошла и она используется. Как... Ну, Существует... До речи, вчера я э, на на съемке с участником АТО. Пораненим, то в нього була зустріч з школярами його з рідної школи привітали перед день народження, він зараз поранений. І одне з питань дітей було, чи доходить до вас волонтерська допомога. І Він сказав, що так, доходить і дійсно це допомагає, і дякував дуже від імені всіх, хто там знаходиться, і дітям, і волонтерам, і всім людям, які допомагають, які частку. Можна сказати, себе віддають, тому що навіть якщо 5 гривень ти допоміг, але ці 5 гривень можуть стати вкладом, який допоможе нашим бійцям на передовій. Отже, у нас в гостях був Сергій Сагайдак, волонтер. Зараз він збирає наступну. Посилку, так би мовити, в зону АТО. Ви можете знайти його на Фейсбуці, всі там дані, розрахункові рахунки і мобільні телефони, і як зв'язатися. Дякую вам дуже, що зранку вам до нас прийшли. Успіху вам, здоров'я і повертайтеся живими, здоровими, нешкодженими. Не Все, дякую, до побачення.